Мажилисе предложили возможный вариант борьбы с резиновыми квартирами, которые уже применяют в Алматы. Вице-спикер Мажилиса Владимир Башко поинтересовался у главы НАО «Государственная корпорация правительства для граждан» Аблайхана Аспанова, как они собираются бороться с резиновыми квартирами, в которых прописывается неограниченное количество человек. В Алматы такое решение в Маслихате имеется, что на одного человека выделяется определенное количество квадратных метров. В результате этого система в будущем просто не будет предоставлять возможность прописки нового дополнительного гражданина, так как площадь квадратуры не позволяет, ответил Аблайхан Аспанов. Я думаю, эту положительную практику алматинского акимата надо бы распространить по всей стране, отметил Владимир Башко. Депутат Мажилиса Сапар Ахметов поднял проблему обязательной регистрации граждан. Многие обладатели квартир в новостройках Алматы, Астаны и других областных центрах, по его словам, не могут там прописаться годами из-за того, что у застройщиков еще не готовы документы на дом, либо они вовсе еще их не сдали в эксплуатацию. Из-за этого им трудно устроить детей в детские сады, школы, прикрепиться в поликлинике. Общая задача – обеспечить конституционные права жителям. Здесь Министерство внутренних дел должно быть инициатором разрешения этих вопросов с местным исполнительным органом, совместно с застройщиками. Хотелось бы узнать, вы ведете сегодня анализ и какова статистика? Какие меры вы предпринимаете, чтобы решить эти проблемы? Обратился он к главе МВД Калмуханбету Касымову. Он подтвердил, что люди при обязательной регистрации столкнулись с проблемой, многие застройщики заселили их в новые дома, не подготовив правоустанавливающих документов, не зарегистрировав дома в Министерстве юстиции. А коль нет правоустанавливающих документов, мы не можем зарегистрировать граждан. То есть все они должны были бы попадать под 492 статью Административного кодекса. В то же время мы определили, что диспозиция 492 статьи предусматривает умышленное заселение и умышленную вину граждан. А они все не виноваты. Поэтому мы никого к ответственности не привлекаем. Решили все, что нужно. АВТ. Регистрировать в этих домах и требовать от застройщиков, чтобы они быстрее готовили документы и регистрировали эти жилые дома. Такая проблема есть. В основном она касается Астаны, ответил Калмуханбет Касымов. Сегодня нелегальные агенты по регистрации открыто работают практически в каждом столичном ЦАНе и через интернет. Цена услуги варьируется от 7 до 15 тысяч тенге. Гостеприимные хозяева прописывают у себя десятки, а то и сотни людей. Еще в прошлом году Нурсултан Назарбаев возмутился наличием резиновых квартир в Астане, где по одному адресу прописано больше 1500 человек. Он попросил начальника ДВД Астаны подойти к микрофону и отчитал его за такие погрешности в работе. Не забудьте подписаться, чтобы не пропустить важные новости.